Дети читают стихи, а тут Боговеев, Годь Знадольск, смерть поэта Михаил Юрьевич Эвот. Погиб поэт, невольник чести, пал, оклеветанный молвой, с свинцом груди и жаждой мести, поникнув гордой головой. Не вынесла душа поэта позора мелочных обид, восстал он против мнений света, один, как прежде, и убит. Убит, к чему теперь рыдание, пустых похвал и лжи ход, и жалкий лепет оправдания, судьбы свершился приговор. Не вы ли сперва так злобно гнали его свободный смелый дар и для потехи раздували чуть затаившийся пожар? Что ж, веселитесь, он мучений последних вынести не смог, угас, как светоч, дивный гений, увял торжественный венок. Его убийца хладнокровно навел удар, спасения нет, пустое сердце бьется ровно, в руке не дрогнул пистолет. И что за диво, издалека, подобно сотню беглецов, на ловлю счастья и чинов, заброшив нам по воле рока, смеясь, он дерзко презирал земли чужой язык и нравы. Не мог щадить он нашей славы, не мог понять сей миг кровавый, на что он руку подымал. И он убит, и взят могилой, как тот певец, неведомый, но милый, добыча ревности глухой, воспетый с такой чудной силой, сожженный, как и он, безжалостной рукой. И прежде снят венок, а не венец терновый, увитый лаврами, надели на него. Но иглы тайные сурово извили славное чело. Отравлены его последние мгновения коварным шепотом насмешливых невеж. И умер он с напрасной жаждой мщения, с досадой тайной обманутых надежд. Замолкли звуки чудных песен, не раздаваться им опять, приют певца угрюм и тесен, и на устах его печать. А вы, надменные потомки, известные подлостью прославленных отцов, пятой рабскую поправшие обломки, игрой счастья обиженных родов, вы, славу гения и счастья палачи, таитесь вы под сенью закона, за вами суд и правда. Все, молчи, но есть и Божий суд на перстнике разврата, есть грозный суд, он ждет, он недоступен звону злата, и мысли, и дела он знает наперед. Тогда напрасно вы привергнете к злословию, оно вам не поможет вновь, и вы не смоете всей вашей черной кровью поэта праведную кровь.